Одна приказка, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. От я, наприклад, розкажу своїм подругам, що у мене друг Діма Попов. І одразу стане ясно, що я приготую їм щось обов'язково смачне і неодмінно оригінальне. Дімочка, чим би мені здивувати моїх подружок на дівичнику? Юлія, я не проти, але вот крем коктейль Гармонія, я уверен, у тебе вийде просто отлично. Нам подобається чорний шоколад з високим содержанням какао, три жовтка, 140 сорок грамів сахара. 200 грамм ванильного творожка, столько же сливок взбитых, немного желатина, 10 грамм, и два крупных апельсина. Включаем чудо плиту. Мы поставили кастрюльку с водой для того, чтобы сделать водяную баню, на которой мы будем растапливать шоколад. Подготовим апельсины. отрезаем до э, мякоти uh -huh. есть на отрезанный кусочек ставим можем еще и с этой стороны также отрезать до мякоти вот теперь срезаем шкурку Последующие наше действие это вот вырезать э, дольки апельсина uh -huh. без э, перегородочек. А что они горчат, и, и, так? Да, они горчат. Мы оставим несколько, то есть, точнее две дольки красивых для украшения. Uh -huh. Все остальное мы будем перебивать с помощью блендера uh -huh. э -э в пюре. Цедру мы не выбрасываем. Мы выдавим э сок просто так руками. Uh -huh. Важно, чтобы, не дай бог, он не закипел, потому что э, сразу же расслоится, так как шоколад, э, кроме всего прочего, имеет высокое содержание жира. Чтобы он не оставался сильно горячим, нам нужно его э, остудить до комнатной температуры, он при этом все равно останется вязким. Выключаем плиту. Значит, дольки сюда. Блендер. Да. Берем крышку. Приступай. Теперь приготовим э, цедру, а точнее из нее отвар. Беру около 100 грамм воды. Э, доводим на среднем огне до кипения, пока вода закипает, очищаем цедру от э, белой составляющей кожуры, угу. так как она э, горчит прекрасно. Теперь нарежем. Угу. Э, мне нравится, когда вот удается срезать большие куски цедры. Чика, я властуешься зручнейше, мне даже подумать такое то И вот так вот. И отправляем вот нашу кипящую воду, угу. всю цедру. Нам нужно проварить несколько минут. Ты еще надо добавить цукор? Да. Сколько? Одну-полторы ст... чайной ложки. Я помогу тебе, что отделю желтки от белков. Сколько треба цедри пугит там у воде? Пять минут. Uh -huh. Так, готово. Насыпаем uh -huh. сахар. Пожу uh -huh. ложкой. Ты гукнешь мне добрый В общем, еще немного. Да, вполне достаточно. И нужно взбить вот в данном случае действительно в такую довольно густую uh -huh. э, массу. Желтки увеличились в объеме, поменяли цвет с ярко-желтого на более светлый. К этому-то мы и стремились. Угу. Так, и как раз подошло время для того, чтобы отцедить цедру через сито. Аккуратно. Есть. Так. то что а сама цедра нам не потребна, а потребнее... Ее отвар, да. Угу. Возвращаем его обратно, уже без самой цедры, в сотейник. И нам нужно добавить разведенный желатин. Угу. Здесь 15 грамм, и он такой, что он абсорбировался с водой, поэтому мы возьмем буквально э, 2 столовые ложки от вот этой вот массы. смело не боясь отличненько оставляем пока его тоже временно сделаем декор из нашей цедры кладем сюда бумагу цедра проварилась цедра варилась у нас пусть и не в таком сильном, но тем не менее сахарном сиропе. И это позволит нам из нее сделать подобие цукатов. Mm -hmm. Мы ставим ее в духовку, разогретую до 110 градусов. Чем выше температура, тем меньше времени. При наличии этой температуры нам будет достаточно 10-15 минут. Что мы роботы? Что ж, мы теперь приступим к изготовлению уже творожного мусса. Скажи, еще это за э, сырок. Я могу забрать его у своего наименьшего сына, да? Это он и есть. Ага. На самом деле вот это сладкий творожочек, творожная масса, которая продается буквально в каждом э, магазине для малышей. И теперь э, нужно этот творожок взбить на небольших оборотах, начать его размешивать с помощью блендера. Дим, давай покажешь. Так, на небольших оборотах. Так. Начинаем его взбивать. Uh -huh. Соберем по миске. Uh -huh, давай. Так, а я буду добавлять тебе взбитые сливки. Понемногу. Часть. Мы добились необходимого результата. Подробим небольшое количество, ну, граммов 30-40 угу. орехов и добавим в мусс. Вот мы получили нежную, воздушную творожную массу. Теперь нам нужно до конца уже э, доготовить наш апельсиновый мусс. Так. И опять мы это будем делать с помощью венчика на малых оборотах, начинаем его взбивать. Оно еще немного теплое, и мы можем его просто поместить на водяную баню на холодную. Мы же тем временем уже приступим к изготовлению шоколадного нашего мусса. Точно нам нужно добавить взбитых сливок. Так. Самое время для того, чтобы уже собирать... Ну, на а, Десерт гармония. Для этого возьмем бокалы, чтобы это было празднично и интересно. Чтобы это было еще более праздничным, мы воспользуемся кондитерскими мешками. Отсадим. Ворожок, поможешь мне? Отвечай, ну. О, прекрасно. И, кстати, наши цукаты угу. уже, я думаю, готовы. Это будет наш первый слой в нашем десерте гармония. Опа, не упадет. О, основа есть. И Хорошо. вторая ее часть. Второй слой мы будем формировать вот из нашего шоколадного мусса. Угу. Отлично он у тебя получился. Абсолютно правильной, должной консистенции. И поехали. Отлично. Просто прекрасно и э, очень аккуратно тоненькой струйкой вот в одно место так чтобы ну, у нас распределилось ровно вот заливаем так чтобы просто покрыло и тоже сформировало слой Теперь остается только э, должным образом продекорировать наше блюдо. Для этого мы будем использовать то, что мы подготавливали ранее, и то, что у нас уже есть. То есть мы будем использовать как вот эти вот красивые дольки апельсина, цукаты э, и тертый шоколад обязательно. И вот еще э, на второй наш коктейль угу. еще насыпем шоколада, зацепим дольку апельсина. Есть. Вступают цукаты. Угу. Ну что ж, Юленька, наш фееричный крем-коктейль «Гармония» готов. И мне бы хотелось, чтобы ты его попробовала и сказала свое мнение. Нарешьте. Загадывающий буремную юность у клубах в Сумщине. Хочеться взяти соломинку і пити цей коктейль, але оскільки я пам'ятаю, що у нас там все густе та ще й з горішками, напевно, треба робити це ложку. А, ти абсолютно права, так. Да. Я б рекомендував би тобі, от з краю, тобі удасться якраз таки захватити всі слої. Моя тітонька в лебедині казала не учи ученого їсти хліба печеного. Розберемося. Хорошо. Так. Ти знаєш, я би назвала цей коктейль не. Гармонія, а заздрість. Оскільки ми його будемо презентувати на антівишнику. Ця емоція усім моїм подругам забезпечена. Дуже смачно, Діма, терміново пробуй. Це дійсно варте уваги. крим коктейль Гармонія. Розтопіть шоколад на водяній бані. Наріжте один апельсин з кибочками, а з другого вичеві сік. Збийте з кибочки у блендері. Закип'ятіть воду, наріжте цедру апельсина та додайте до води. Потім додайте цукор і варіть 3 хвилини. Збийте жовтки з цукром. Просідіть цедру крізь сито, у відвар додайте розведений желатин, сік та пюре з апельсина. Запікайте цедру в духовці при температурі у 110 градусів 10 градусів 10-15 хвилин, збийте сири з вершками. Наріжте горіхи, додайте у мус та ретельно перемішайте, збийте апельсиновий мус, з'єднайте шоколад, вершки та жовтки із цукром, та також збийте. Покладіть у келих шар сирного мусу, потім шар шоколадного. Поверх апельсиновий мус. декоруйте скибочками апельсину, тертим шоколадом та цукатами.